Всем привет, с вами Звездный Марс Геймс. Сегодня у нас новый ролик по игре Ocean's Home. И я за кадром походил, подобывал дерево, пособирал камней, ну, все такое. Исследовал местность. И когда я отплывал остров на лодке, то я нашел какой-то маленький островок. Сейчас я его вам покажу. Только лодку я как-то там плохо припарковал. Да, у меня логика железная, я плываю лодку 10-й дорогой. И если начать выплывать из этого острова главной дорогой, блин, что-то я потерялся. Круги наваливаю. Если вот здесь начать выезжать и повернуть вон в ту сторону, то там будет остров с какой-то башней. Сейчас мы туда направляемся. Ну, сейчас, конечно, темно, и ничего такого не видно примечательного. Вон. И там еще какая-то стояла бандура железная. Что-то бензина мало, может назад не вернуться. Мы на острове, также я заметил, что на этом острове деревья не рубятся. Ну, они как бы есть, но как бы и нет. Вот башня смотровая, мы на нее сегодня еще залезем. А вот какая-то нефтевая башня маленькая. Я попробовал с ней взаимодействовать, с ней абсолютно никак нельзя. А с этой штукой... Что это? Походу здесь добывается топливо. Клево. Надеюсь, ее не нужно ничем запитывать. Халявное топливо будет. Ну, давайте теперь залезем на башню. Так, ножик в руки возьмем на всякий случай. Ну, вдруг там есть кто-то опасный. Ну и если вы знаете еще какие-то вещи про эту игру, то пишите в комментариях, я всегда рад почитать. Какие-то шухлядки. Не взаимодействуется. Яйца и патроны? Ну, это яйца? Яйца. Наверное, яйца. Но это точно какие-то гильзы. Еще один шкафчик. Веревка. У меня, кстати, есть волокно, и, как я узнал, из него можно делать веревку. Правда, волокно вроде бы тоже на веревку похоже, но почему-то из него делать нельзя. Что это? Сейчас запустим ядерную бомбу в Россию. Сразу на пиндосов гнать будут. Чуть не умер. Сейчас бы умер и конец нашему выживанию, да? Господи, мой персонаж залазит просто на эти быльцы. Поручни. Будто бы они из картона какие-то такие. Просто как лестницы. Давайте попробуем. Ну это... Чё? Ладно, может и сзади. Двигатель лодки что-то 1%. Не знаю, что это, но, наверное, на скорость как-то влияет. Давайте отправимся домой. И попробуем сделать костер и поджарить мясо, которое мы добыли в прошлой серии. Так, вот мы уже на острове. Хотел сказать дома, но дома у нас тут нет. Печалька. Что это? Вода. Вода валяется. Ладно. Лишним не будет, думаю. За кадром я говорил, повторюсь. Рубил дерево, и вон сколько у меня уже дерева. Добыть его было не так уж и сложно. Но все же сложно. Поедим. Попьем.
Еда кончилась, вода кончилась, нормально, давайте. Самое время делать костер. Ну еще будет неплохо сделать ящик, который я бы разместил там в гараже. Сейчас добудем... Ой, добудем, у нас есть дерево. Возьмем дерево. Ну, хотя... Если есть багажник, то мне пока что не нужен склад. Сделаем вот так вот. Что нам нужно? Блин. Что нам нужно для огня? Ну, дерево у нас будет. В багажнике есть. Ну и камней надо добыть. Ну, начинаем. Ну, а пока что... Пока я буду добывать, поставлю на паузу. Встретимся после нее. Так, ребят, я добрался до вот того места, где мы в прошлой серии кабанов гасили. Просто тут есть камни. Так я решил, как истинный бомжара, подобывать их ножом. Даже уголь попался. Еще один. Везет. Правда, зачем нам уголь? Ладно. Думаю, пригодится. Ну, еще на кабана поохотимся. Трудоемкое это дело быть каменщиком. Давайте, где тут кабан? Во. Смотрите, какой он. Сейчас будет жестокая схватка. 3, 2, 1. Ну и как вы видите, в этой ожесточенной схватке победил другой кабан. Да, я тоже кабан. Ну, не в реальной жизни, в игре. Глупая шутка. Ладно, давайте. Интересно, а этот камень можно добыть? Ну, если вдруг и можно, то вряд ли ножом. Ну, ножом не добывается. Так. Куда я? Этот ангар, да? Все помню. Давайте попробуем забраться на гору и осмотреться, есть ли где-то такие здоровые булыги камни. А то это железо. Нам нужен камень. Кстати, камня хватает? Хватает. Давайте делать костер. В машине ресурсы. Банан надо подобрать. Побежали. Ну, все же интересно будет осмотреться с горы, и мы это сделаем обязательно. Ну, а костер мы будем размещать... Ну, разместим костер возле гаража, где будет наш будущий дом. Так, все. Давайте делать костер. Долго делается. Ну, а пока он делается, поставь лайк, подпишись, нажми на колокольчик, чтобы не пропускать следующие интересные видео, наверное, интересные, и напиши мнение о этом ролике. Спасибо. Ну и давайте пойдем осмотримся. Тяжело? Только бы не упасть. Кому-то впасть. Море пустое. Угу. Там еще один кабан ходит. Нам нужен жир тот, который я выбивал в прошлой серии. Он нам нужен для того, чтобы сделать печь. Я там смотрел за кадром. Ну, за кадром это... Так удобней, комментировать не надо. Ой, здесь 2 кабана. Начинаем ожесточенный бой.
А теперь второго. Я вызываю тебя на бой. О нет, он позвал своего друга. Он принял на себя атаку. Я... В этой битве я одержал свое. Но такого больше не повторится. Ну, я пойду возвращать свои вещи, встретимся после паузы. Так, ребят, пока я шел, я заметил какую-то гору с водопадом. И я думаю, что там может быть что-то интересное наверху. Вулкан какой-то-нибудь, например, только с водой. Но мы потом обязательно проверим. Ну или в следующей серии, ну как успеем. Видео получится, ну, думаю, не больше 20 минут, ну и надеюсь, что не слишком-то и коротким. Ладно. О, смотрите. Кто это? Медведь? Кстати, кто не знал, медведь это мое любимое животное. Но в данном случае, наверное, мне это выгоды никакой не даст. Обойдем их. Елка. Интересно, с нее можно получить какой-то отдельный сорт дерева? Ну, хотя в условиях выживания это не сыграет особой роли. Но вещи свои надо вернуть. Без них никуда. Ну, если они, конечно, еще остались. А я надеюсь, что остались. Ну и где-то здесь я умер. Кстати, а карта? На меня никто не напал. А карта показывает... Да, там какая-то штука оранжевая. Вот там где-то должна быть. Пойдемте проверим. Но тут же еще рядом кабаны. Их тоже надо остерегаться. Вон. О! И если я не ошибаюсь, это рюкзак. И нужно обойти кабана. Это тоже очень важный процесс. Так как этого засранца обойдешь, он тут и тыняется. Попробуем по-быстрому подобрать. Ай, блин! Отвянь от меня. Какаха жирный. А чё он не берется? А? Ну, отвали, я сказал. Есть идея. Сейчас мы сядем в машину. Я сказал. Сейчас мы сядем в машину. Ух ты! Дикое существо. Его нету. Ага. Я как никто другой прочувствовал, насколько его здесь нету. Давайте отведем его подальше. Ну, подальше от наших вещей. А может, если мы запрыгнем на камень? Камень большой не запрыгнем. Чё, кабан отстал? Не отстал. Ну, естественно, мы для него очень важны. Мы его собратьев убили. Оторвались. Блин. Лежать. Может, если мы залезем на гору? Или достаточно далеко отбежим? Отстал, нет. Настырчивый кабан.
Ладно, когда верну свои вещи, тогда и встретимся. Ребят, достал только что еле-еле оттуда, ну, из рюкзака топор и добил этого неадекватного кабана. Давайте выкинем вот это все, что мы лишнее насобирали. И, по-моему, я выкинул не все. Действительно. Так. Ну, думаю, эти с-под консерв банки можно оставить тут. Они нам все равно не понадобятся. А костер у нас уже сделался. Ладно, поехали домой. Наконец. Зачем я, кстати, вообще сюда шел? Забыл я уже. Что здесь? Что я заводила? На таксиста только и иди. На Вубер. Там вроде бы не лучшие водители. Ох. Сцепление, наверное, выжил. Не обращайте внимания. Для своего возраста я еще недостаточный, чтобы получить права. Что я только что сказал. Ладно. Надеюсь, хотя бы яйца поджарим. Как разместить? Ну... Так. Не размещается. О. Какая-то ножка висит. Разместилась. Топливо. Да держите топливо. Что такое сюда? О, все. Жарится. Ну, подкинем дров. Ну, а пока оно будет жариться, хочу сказать спасибо всем, кто поставил лайки. И все, кто смотрит меня, потому что им нравится мой канал. И если что-то неправильно я делаю, если вы хотите, чтобы было лучше, всегда можно написать про это в комментариях. Это бесплатно, времени особо много не занимает. Вам не тяжело, а мне приятно. Это что такое? Жареный кролик. Жареная рыба, то есть мы еще рыбачить будем? Мы можем сделать удочку? Да? Нет. Ну, что еще можно сделать в этой серии? Больше ничего. Поэтому всем спасибо за просмотр. С вами был Звездный Марш Гейм. Пока-пока. До следующих встреч.